Доделали наш объект по реставрации. Там, где были проблемы с краской, применили амфиболин. То есть везде поверхности краски перекатали амфиболином. Там, где были трещины и какие-то сложные моменты по реставрации, применили фибросил и также его покрасили амфиболином. Так как объект у нас жилой был и было тяжело подобрать краску, использовали амфиболин. Он подходит как для детских учреждений, медицинских учреждений, не имеет запаха, он ЛФ, то есть без каких-то вредных веществ. Поэтому он все это хорошо показал, также он подходит для влажных помещений, мы в ванной комнате тоже применили. И в принципе всю квартиру, коридор, кухню и ванную комнату использовали амфиболин.